Доброе утро. Ну все, мы уезжаем отсюда. Из этого прекрасного домика. Там, кстати, рыбки осенние. Смотрите, какая роза прекрасная. Вау, какая красавица розочка. Красивая, красивая. Вот там мы жили. Вот такая шестигранная кухня у нас была. Это наша машинка. Тут виноград растет, смотрите. Там кухонка с камином. Котик по крыше ходит. Так, все, в машину усаживаемся. Розы, розы, всюду розы. Розы, пауки тут огромные, кстати, вот такая еще есть. И сейчас еще одну покажу. Виноград, виноград, смотрите, это синий виноград, кстати. И вот такая вот еще есть, прекрасно. Ужас, какой огромный паук. Ой, тут какая роза красивая, красивая розочка, смотрите. Тут воронки. Какие-то плоды растут, интересно. Вот тут я еще посмотрю. Смотрите, рыба плавает. Рыба плавает. Вчера вот здесь у меня дети все руки вымочили себе. Ух ты ж. А там барашек. Ну все, мы уже уезжаем. Так, Папка, ты не влазишь. а зачем так шумно? Мы идем всей семьей. Надо было этот взять, монопод. Ой, да. Под ногами не путаемся. Солнышко светит. Мы идем в морскую. Королюся, да нет. Мы в Евпатории. Тут как красиво и тепло какая. Только машина. Ну, местные это особенно тусуют, ну, чем делают, которые по жизни так, живут за счет других людей. Паразиты. Да. Надо вот так поиграть, и потом вон там все посмотреть, и потом Что мотоцикл? Морюшка, морюшка. Сегодня купающихся побольше. Мы на морюшке. Смотрите, тут даже с собачками люди приходят. Спокойно, спокойно так все. Сегодня мы покупаемся. Ну как? Прохладно? Ну, как вот туда было, так само. Потрогай, Даня, вроде потрогал. Мам, я сейчас хочу потрогаю. водичку холодную. А мы можем по берегу походить? Вот тут. Холодно. Я не намочу. Песочек. Обожаю песочек. Обожаю песочек я. Мы в Евпатории. Смотрите, как тут все прозрачненько. Сегодня такое спокойное море. И ветра нет. Мы сегодня точно искупаемся. Да, доча?
Сейчас мы пойдем за купальниками, за полотенцами и будем купаться. Чайки, смотрите, летают. Божественно просто здесь. Божественно. Мы в Евпатории. Смотрите, какой тут чудный пляж. Сейчас пойдем в машинку, заберем наши купальники и будем купаться. Кайф. Обожаю песчаные пляжи. Прям вообще моя слабость. Доброго утра всем. Нет, это сорока. А, это дятел там сидит. Дятел, смотрите. Там дупло уже какое-то. Я вот вижу дятла. Ух ты. Улетел. Папа, мы дятела видим. Спрятался, вот видишь этот, как его, коряга. Вот этот, как рета, рогатка. Это дятел же? Красноголовый дятел. Красноголовый дятел. Я не вижу где. Улетел. Ну, ты чё улетел-то, а? Мы идем на Марюшка. Танцы под фонарем. Музыка такая. Идите, вставайте вот здесь. Я лежу на пляжу. Народу немного. Я представляю, что тут летом творится. Что мы не летом поехали? Хорошо, иди туда, вот там. Нет, не ходите. Без меня не ходите. Тут вот все так поломано. Что-то ремонтируют. Сезон уже закончен, кстати, пляжный. Мама, ты не умеешь купальник намочу. Да что ты говоришь? Ага. Какой кошмар. Ой. Что, холодная вода? Вот ты ж моя девочка пляжная. Я это взял еще. Как называется? Яблоки. Каролин 2 яблока сегодня съела уже. Все, мама, папа, я помыла руки. Умница. Молодец. Папочка пришел нас кормить теперь. Наш добытчик. Давай колбаски. Ай, зубом. Как вкусненько, да? Вкусная колбаска. Чуть у Каролины сопля вылезла. Замерзла, наверное. Да? Папа, мне нужен хлеб.
Даня, далеко не заходи. Доченька моя. Не, Давайте перестать. водичка какая. Нет, не надо, не брызгайся. Паразит какой. Я водила воздуху. Даня, ну-ка перестань. Воздух. Какая вода чистая, чистая. Прозрачная, прозрачная. У папы и намочила немножко побольше. Мама, если намочил купальник, это ничего, да? Наичистейший песок, чистейший пляж. Народу немного. А это кто это идет? Мама, мне нужен шойку. Да. Где он? Какая удача. Копченая рыбка. Лето продолжается. Яху! Вот такой нам надо было коврик купить, слышишь? Да. Вот у мужика сзади меня. Ага. Вот такой. Наконец-то лето пришло в этом году. Я не садилась на воду. Можно мне садиться напротив? Смотрите, парусник.
Так люди в Крыму покупают воду. 2 рубля литр. Живая вода написано. Такие вот штуки стоят. Восемь ступеней очистки воды. Вот 2 5-литровочки мужчина набрал. Мам, я почту еще хочу. Кушай, кушай давай. Такая у нас кухня. Тут уже немножко бардачок. Все, в принципе, чистенько, все классненько. Есть чистящие средства, губки, все как положено. Газ зажигается. Чай попили. Холодильник работает. Ура! Мама, Плита тоже работает. Стиральная машинка. Мама, как начинать? Круассаны вот эти очень вкусные, смотрите, с шоколадной начинкой. Какао. Круассаны с шоколадной начинкой. Да нет, это круассаны чипикао. Это твой сосиска. А это не сосиска, это сыр. А, такой щи. Ну ты давай бутерброд скушай сначала. Нет, я хочу. Какашку. Давай, давай. Ложка. Кофеечек пью. Ах, да. Ну, с раковина такая, тут даже котел есть. Вот такая ванна. Хорошо, хоть есть ванна. Волшебникам? Ну я пошел, а то я в библиотеку опоздаю. Иди, Вася, иди. Вась, ты его потерял. Да это так, уж метро рекламу выставали. Герои земли. Герои земли. Уже темнеет, скоро будет закат. Закат, наверное, там. Посмотрим, какой будет закат сегодня здесь. На роликах. Знакомьтесь, Морики и Дорики на канале Мульт. Просто бетон среди океана. Чудесно! Вы помните? Летай во все стороны света!
Мы пришли в магазин. Тут вот такой магазин. Вот такая тут продукция. Не знаю, что тут местное, что не местное. Народу много, время вечер. Что, такого возьмем? Ну давай такой без разницы. 44, да? Угу. Время вечер. Народу много. Вот. Так что тут из местных товаров сказать не могу. Смотрим глаза. Помидорка с глазами. Томатная паста. Кетчуп.